Со своими коллегами по цеху был очень интересный диалог по поводу, беседа, скажем так, по поводу декоративно-прикладного искусства. Сам когда-то занимался декоративным искусством, потом понял, что эта штука индивидуальная. Мне коллеги сказали: вот смотри, ну это же красиво, ну это же здорово, ну это же так, сяк и так. Я ответил так: ребята, это либо под заказ, либо не надо излишне перегружать изделия. Ну, скажем так. Как я это понимаю? Декоративно-прикладное искусство. Да, декоративно, но к какому месту это прикладывать? Поэтому стараюсь свои изделия делать без излишеств. Описание шапки профиля.